собрались журналисты, переводчики, ученые, писатели. Я больше языковед и больше всего методист, наверное, но я могу сказать, что перевод национальной литературы очень нужен, тем более в наше время. Если в прошлом веке эти произведения, чувашские произведения на русском языке нужны были для представителей других народов, но в наше время, вот в наших условиях, эти произведения нужны уже для наших детей, потому что все меньше и меньше говорят на чувашском, и когда читаю чувашские произведения, объяснить некоторые слова и так далее, нужно вот, и переводы. К сожалению, это очень плохо. Нет, это плохо, конечно. Но здорово, что это осознаете, потому что у нас тут есть кое-какие предложения. Да, надеемся, что такие встречи, как сегодня круглые столы, помогут как-то решить. Пожалуйста. Здравствуйте, я Полякова Севике, студентка первого курса медицинского колледжа. Меня тоже заинтересовал этот фестиваль. Стало интересно, как же молодежь все-таки тоже может дальше это продолжить, ваши начинания, узнать. И еще я интересуюсь поэзией. Пишу стихи свои. Замечательно. И все такое. Замечательно. Спасибо. Спасибо. Ну вот надо учитывать, что самое главное, что здесь нужно сделать, это, конечно, всем миром на это намолиться, и даже нужен каждый, на самом деле. Ну, пожалуйста. Светлана Гордеева, поэт, журналист, художник. Я переводила, у меня есть опыт переводов текстов рассказов с чувашского языка. Мне Светлана Гордеева, Валерия Черечья, «Разбитое окно». Этот рассказ я немножко доработала до конца, и он был опубликован в журнале «Народная школа» для как раз вот педагогов и школьников, которые изучают программу произведения Дениса Викторовича. Вот. Очень интересно мне заниматься этим дальше. Но я сейчас еще тоже увлеклась переводом стихов с болгарского. Я вообще сейчас погрузилась в это, и мне очень интересно. И тоже хотелось бы, может быть, какие-то советы от вас получить в этом направлении. На русский? Да, на русский. Так, ясно. Мы вернемся ко всем этим вопросам, на самом деле, если время позволит, потому что нам дано всего сама все. Пожалуйста. Владислав Николаев, журналист. Мы уже догадались. Кто автор? Да. Ясно. И автор, наверное, большого числа литературных произведений. Это зрелый. Пишу. Он и драматург. Да, мы поняли. Сегодня будем на мастер-классе обсуждать аж 5 драматических произведений в вашем автопереводе, потому что я так понимаю, что они существуют по-чувашски и они существуют по-русски. Да? И это очень, конечно, уникальный случай, потому что качество литературы здесь очень масштабное, на самом деле. Поэтому сказать журналист я просто. Больше журналист. Больше журналист. Этим кормлюсь, поэтому знаете, Ну да, но я кормлюсь переводом, но я никогда не говорю просто, что я просто переводчик. Естественно, есть еще какие-то общественные обязанности. Да, пожалуйста. Олег Конев, редактор журнала «Народная школа». 30 лет работаю в этом журнале. Благодаря усилиям наших гостей заинтересовался литературным переводом. До этого я проявлял только как журналист. В последнее время издал перевод книгу рассказов Сухомлинского на чувашском языке, как бы с русского на чувашский получается. Сейчас перевел стихи Григория Остера, известного детского поэта, «Древний совет», все знают на чувашский язык, но не знаю, как издать, потому что самого автора не могу найти, но договориться разрешили получить. Да, кто если может помочь, я был бы рад. Помочь, Да. Потом, значит, с русского на чувашский перевел нашего чувашского же писателя, который пишет на русском языке, Петр Маркин. Это есть у нас самый старый писатель, 91 год недавно ему исполнился, марте месяце. Вот, мы с ним сдружились как бы, и вот он попросил меня перевести его рассказ «Дух лукоморья», посвященный Пушкину как раз, его поездке в Сибирский край в свое время. Вот, у него есть замечательная
помочь, я перевел на чувашский язык. Вот в этом же вебинаре у нас там есть рубрика «Внеклассное чтение», и мы это напечатали. Потом сейчас получил еще одно задание с книжной издательством перевести стихи детской поэтессы, пока именно называть не буду. Это имеет значение, вот, тоже сейчас как бы вот это вирус переводческой деятельности как бы во мне засел. Один вирус шумит вышибаем, как бы да, благодаря вот все вашей работе. Да, Цвет дали, да. И это мне интересно, это особенно поэтический перевод меня как бы больше как бы притягивает себя. Ну, тут свои какие-то у меня поэтический перевод. В тот раз Алексей Прокопьев был у нас, известный переводчик московский, как-то я с ним сел рядом, когда спрашивал. Вот говорю, многие говорят, что настоящую поэзию перевести на другой язык невозможно. Ну так, нет, он говорит, как это, ну, кто говорит, с этим соглашается, все. А для настоящего переводчика с этого только и начинается настоящее творчество. Вызов, да, спор как бы между переводчиком и автором оригинального текста. Так что... Они же очень незаурядные переводчики. Да, и вот это мне запомнилось. Шведский у него потрясающий транслирует. Но я прежде всего, Владислав сказал, что он прежде всего журналист, я считаю, что я прежде всего редактор. Для меня редакторский деятель это больше всего. Без редактирования, так без написания чего-то своего я могу прожить. Я без редактирования я не могу больше 3 дней прожить. Больше с редактирования. Болезнь такая. Клички прикрытия, да. А перевод нас объединяет, это очень здорово. Пожалуйста. Лидия Ивановна Филиппова, я председатель Союза профессиональных писателей Чувашской республики. Тоже пишу, перевожу с украинского, недавно перевела тоже. Но сегодняшняя встреча интересна тем, что у нас в чувашской литературе, в современной чувашской литературе сейчас уже многие начали писать и на чувашском, и на русском, переводят друг друга, кстати. У нас Юлия Семендия, у нас Раиса Сарби, Светлана Азамат, они все и на чувашском, и на русском. То есть они самопереводят, ну как бы... Да, и авторские переводы, ну еще они работу других переводят. Есть журналисты, у нас вообще переводы, многие занимаются. Вот газета «Советской Чувашии», там Елена Зайцева тоже переводит. У нас Улька Эльмень тоже переводит свои романы на русский. Поэтому вообще хотелось бы, конечно, чтобы на таком мероприятии было больше наших писателей. Кстати, вот все писатели из нашего союза здесь сегодня собрались. Так что, надеюсь, вот такие встречи они продолжатся. Они очень нужны, честно говоря, потому что все уже на русский переходим. Нет, это не может. С других языков переводят на чувашский, когда это уже мало аудитории читательской. Да? А вот мы стараемся, чтобы именно нашу литературу, наши произведения уже читали на других языках, поэтому очень актуальная встреча сегодня. В принципе, тенденция именно это в мире, я не имею в виду даже в России, в мире, чтобы переводить на более крупные языки, таким образом культуру сохранять. Сейчас это тенденция. Потому что обратный процесс, он связан с экономическими переменами, нельзя людей искусственно в стойбище поставлять или там в деревне, чтобы они вот культивировали свой язык, и это ничего не получается. Вот у нас сегодня вот здесь... обратно, да? У нас сегодня здесь редактор с Чувашского книжного издательства Ольга Леонидовна. Пусть она расскажет, что мы вообще сейчас акцентируем внимание, чтобы произведения выходили под одной обложкой на чувашском языке и на русском языке. Чтобы все было. Сама расскажет. Спасибо большое. Я вижу, что тем столько, что как мы успели, я не знаю, мы постараемся скороговоркой к основному. Да, пожалуйста. Елена Светлана, писатель, общественный деятель, автор социально-творческих проектов. Я пишу в основном для детей, это басни и сказки. Мне в моей жизни, я считаю, очень повезло, потому что мой друг, мудрый наставник, это сосед, народный поэт Чувашии, Юрий Семенович Семенлер. И когда мои произведения вышли в свет и попали в библиотеки, он перевел на чувашский язык. И таким образом мои произведения уже даже играли как на сцене театра в русской интерпретации. Потом уже народ мы приезжали, и дети в районах с любовью говорили на родном чувашском языке и ставили вот эти басни на чувашском. То есть мне крупно повезло. Отдельное
спасибо и уважение Чувашскому книжному издательству, потому что они действительно не просто акцентируют внимание, а издают сейчас книги на вариант русско-чувашский. И, вот, допустим, если у меня была первая книга сказок на русском языке, она была переиздана буквально в том году в русско-чувашский вариант, за что я им благодарна, очень уважительно относится к нам. То есть я не чувствую, вот, лично я, может, мне просто повезло, такой проблемы. А сюда пришла для того, чтобы познакомиться, возможно, с другими переводчиками. И мне, конечно, интересно, авторы других, как говорится, языков, да? Чувашский же есть, может быть, татарский, малийский или еще какие-то языки. К сотрудничеству готовы. Это очень замечательно. Я все фиксирую, не фиксирую, потому что потом уже не отпустят. Пожалуйста. Ольга Тургаль, журналист, писатель, но работаю я шеф-редактором радиовещания ГТРК Чувашия, это филиал ГТРК. Я переводческой деятельностью не занимаюсь, но пишу на чувашском, печаталась и несколько пьес поставлена на сцену театра нашей республики. Ну, просто меня интересует эта тема, потому что тема очень важная для нашего народа, я думаю. Поэтому пришла посвятить как-то. Спасибо. Пожалуйста. Ольга Тимофеева, сотрудник Национальной библиотеки и давняя поклонница лекций и мастер-классов Ирины Сергеевны и Альбины Витальевны. Спасибо вам. Учтем, я думаю, что тоже, всякий найдет свое место в общем нашем этом процессе. Да, пожалуйста. Имамова Татьяна Николаевна, литературный псевдоним Перештани, состояние Союза Михаила Николаевича в Москве 2014 года. Спасибо ему, что он открыл недавно новый мир поэзии. А так, пишу уже 17 лет, так как закончила дополнительный факультет журналистики, второй диплом у меня. А учителем уже работаю 27 лет. В данное время в Ходейской школе имени генерала майора Архипова в городе Чебоксары. И вот стих, который был написан 5 лет назад, кратко. Вот уже года 22 иду я в школу с утречка. За эти годы все прошла, и вожатой была, и классным руководителем, и даже замом. А сейчас веду уроки чувашского языка, и хочу гармонии и тепла. Это было написано еще 5 лет назад на республиканский семинар, который проходил в нашей школе. С тех пор уже 5 лет прошло. Но сейчас уже дополнительно еще и воспитательный классный руководитель, наша функция прибавляется. А переводом, получается, я в основном перевожу научные статьи. Мне коллеги обращаются, и, как ни странно получается, еще мы являемся победителями. Это в Институте образования неоднократно коллеги с моей помощью, переводом этих научных статей, сценариев, занимали призовые места. Это как бы получается, пишу стихи, печаталась в многих журналах, у меня изданы 2 книги, также там даже такие самые молодежные московские комсомольцы были сотрудничали, эти были в свое время. А сейчас это продолжаем. Спасибо. Так, там еще кто-то покурился. Пожалуйста. Галина, библиотекарь сельской библиотеки. Хотела просто посетить мастер-класс, узнать что-то новое для себя. Спасибо. Бумажный. Так, еще. Борисова Алена Вячеславовна, тоже заведующая библиотеки, сельской библиотеки Урмашского района. Коллеги, там кто-то сидит, как бы сказать, на галерке. Мы знаем только Ольгу. Да. Я ведущий редактор Чувашского книжного издательства. Наверное, сегодняшний день можно назвать себя переводчиком. Благодаря вашему курсу я туда перепускаю. Она перевела мою книгу! Спасибо ей! На русский. То есть не только издала, но еще и перевела. Да, она очень расхваливала вас. И я расскажи, говорю, что там полезного было. Она мне рассказывает, поэтому я все решила сюда прийти сегодня. Хорошо. Ваши курсы действительно очень помогают. Спасибо. Ольга на первой буквально нашей встрече предложила нам детские тексты, то есть сказки, и
итоге очень радостно, что целый сборник переводов вышел, насколько я понимаю, да? И это, Ну, не все сейчас, вот сказка, которая переведена, она выйдет в сборнике, в новом сборнике, она сейчас пока работает еще не Да. Значит, вы замкнули как бы круг, нас вы уже знаете, Татьяна Александровна, вы знаете, вот, дальше представление пока не идет. Я посмотрела на часы, потому что у нас много тем, которые все обозначили, и мне хочется еще бросить несколько тем, причем это даже не темы, а это этапы воплощения, да, нашего общего дела, посвященного развитию перевода с национальных языков, да, на русский язык и обратно, да, обе улицы двустороннего движения. Вот, поэтому я хотела показать свою презентацию, чтобы было понятно, что не только Чувашия, то есть мы можем сконцентрироваться, замечательный у нас профессиональный коллектив для этого собрания. Но надо понимать, что эти проблемы в разных сочетаниях остроты есть в каждом регионе России. А у нас один маленький центр, в котором 5 сотрудников на 2 смены ставки в Москве. Да? И мы вот этим всем занимаемся, поэтому обратите внимание на то, какие мы разработали модели, и эти модели предполагают, что мы в руки все дальнейшее движение брал регион. Да? Не Москва, не Петербург, вот, а регион, и у региона, конечно, есть некий центр. В данном случае в Чувашии это Чебоксары. Вот. Со всеми культурными институтами, отдельными людьми, которые могут действовать от себя, не обязательно от какого-то места и прочее. И сколь угодно творчество. Вот. Поэтому я сейчас покажу, и я сокращу как можно, потому что я понимаю, что это немножко компетенционный. Так, мне нужно управление. Вот здесь интерактивная модель. Только нужно хотя бы на весь экран. А дальше я уже буду громко кричать. слышно хорошо. Да, слышно тут хорошо. Вот. Значит, о чем идет речь? Речь идет о том, что везде проблемы, везде остается ситуация, что все-таки, при том, что у нас 150 языков живых сегодня, 150, да, каждый из них все-таки под риском, потому что единственный язык, по поводу которого есть огромное количество постоянно действующих государственных программ, это русский, это не скрыть, да, он один такой. Все остальные по остаточному принципу, и даже если на них есть деньги, там как-то все очень сложно получается так, что потом денег нет. Это мы уже испытываем, но я сколько времени руковожу этим центром, уже 7 лет, и я вижу все эти беспрерывные гранты, которые уходят куда-то. Вот. И в связи с этим уже пришлось реагировать и принимать какие-то аварийные меры. Я пришла к выводу, что люди все равно могут что-то сделать, да, даже если нет глобальных огромных денег, и есть какие-то условия, в которых это может совершиться. Первое. Ну вот тут говорилось о том, да, и Атнер Петрович почти сразу об этом заговорил, что вот группу собирают, группу в Политинституте. Замечательно. Но с моей точки зрения это точечные меры. Вот эти все меры, они точные. Там издали кого-то кто-то перевел. Замечательно. Это процесс. Это везде должно быть. Это такой бульон. Но с моей точки зрения, для того, чтобы была продвижка серьезная, меры не могут быть точечными. Это должна быть система. И надо понимать, что в культуре всегда так. Чуть-чуть не развиваешься, все гибнет. Да? Все развивается только в движении, только динамически. Поэтому все время, каждый день нужно, как вот в этой крынке с молоком, сбивать лапками, и тогда образуется масло, и можно выбраться. Да? Вот если вспомнить знаменитый эзоповский миф, который потом Крылов, а потом кто угодно. Значит, вот. Должен быть единый сценарий действий,
основанный, как я написала, на матричном подходе. Что такое матричный подход? Это значит, везде что-то делается, да? И это такая ячеистая структура. И из каждого вырастает такое дерево, которое потом цветет. Никто никому не мешает, но все помогают. Ну так, всяко помогает. Театр национальный, который у вас потрясающий совершенно. И поэтому мы с Альбиной Витальевной уже планируем и предлагаем сделать слет театральных переводчиков национальных. Мы это говорили уже в разных регионах. Если это не получится как-то очно, значит онлайн. Потому что слеты онлайн тоже много дали. Например, доклад Аднера Петровича в декабрьском слете все вспоминают до сих пор. Например, да? А там были регионы России представлены очень сильно. Ведь важно выйти за рамки одного языка и одной культуры, чтобы проблемы высветились сверху. Вот, поэтому матричная структура очень важна. То есть здесь театр развивается, рядом развиваются журналы, тут развиваются переводчики, да? Но с моей точки зрения мероприятия, которые там должны производиться, должны быть не только регулярными, но они должны быть интерактивными, то есть интересными для двух сторон. Не какой-то лектор стоит и всех учит, да? А сам лектор тоже учится, все учатся одновременно. Я сейчас даже пытаюсь пропагандировать, поскольку я германист по первому образованию, в Гёте-институте интерактивную структуру. То есть мне начали меня просить, как переводчика, перевести стихи. Я сказала, давайте стихи мы все вместе переведем со студентами, всеми, кто интересуется, молодые, да, и я готова немножко поредактировать, но давайте это будут все будут учиться друг у друга, да, и тогда это будет современный процесс. Вот. Значит, чтобы не было менторов в старом смысле слова, а чтобы были тьютеры в новом смысле слова. Да? То есть научился, обучи соседа, и мы вместе еще научимся чему-то третьему. Вот. Значит, в центре усилий должно стоять сохранение и развитие языка, как в устной, так и в письменной его форме. Вот. Поэтому языковые, чисто языковые, не переводческие, а языковые проекты тоже очень важны. И они стоят рядом. Понимаете, в серьезном переводе, поскольку я директор школы перевода, вы видели ее выпускников совсем недавно, если смотрели телевизор, потому что полностью все переводчики, которые переводили встречу Байдена и Путина на саммите, это были мои ученики, мои выпускники. Там стояла девочка Даша за спиной Путина. Это наша выпускница 5-летней давности из Тюмени. Из Чувашии никто не проходил. Мы так и подумали. Высокий мальчик – это Кирилл Казаков из Удмуртии. Он сам себе сделал, но вот в нашу школу пошел. Вот. И в связи с этим я хочу сказать, что в профессиональном переводе, там, на высоком уровне, резко разделяют язык и перевод. А вот в культурной работе обязательно должно быть и то, и другое. Потому что перевод здесь нужен как средство спасения языка вообще-то. Вот. А не как профессиональная работа, он нужен тоже. Значит, в этой связи получается особая роль русского языка как большого языка. Да? И вот этого не стоит бояться. У меня есть еще одна работа, третья. Я научный руководитель направления перевода в Казанском федеральном университете. И вот там, в Казанском федеральном университете, мы сейчас открываем очень важную тему – трилингвизм. Ее суть в изучении тех случаев, когда на национальные языки или там, на какие-то большие языки переводили через язык посредника. Но у нас такого опыта полно, через русский. Да? И все заведомо почему-то считали раньше, что это плохо, что нужно напрямую, через русский это плохо. Но это такое немножко постколониальное сознание, я бы сказала. На самом деле, проход через каждую культуру, он несет еще и плюсы. И вот изучить эту ситуацию, в частности, изучить ее в Чувашии тоже. Как через русский, когда переводили Хемингуэя, или там, я не знаю, кого там могли еще переводить через русский, Шекспира, да? Что дал русский, да, когда вот был этот мост. Вот, поэтому здесь важны все случаи. Все случаи. Значит, и особая роль русского, как крупного языка-посредника, еще не до конца изучена и очень политизирована, с моей точки зрения. Вот. Значит, поэтому мы разработали несколько моделей БРАУ, да, которые
ставят сразу 3 задачи. Укрепить позиции языков и культур на местах, содействовать популярности языков Российской Федерации в российском обществе и преодолеть их маргинализацию. Я об этом говорила еще 2 года назад, но сейчас это сформировалось уже в такую политику, которую мы толкаем через органы власти. Третье – это поддержать или заложить с нуля коммуникации через перевод. И пока мы продвигаем и поддерживаем в российском обществе идею внутригосударственного перевода, который предложили якутские коллеги. Мне не совсем устраивает этот термин, но как временный мост, да, чтобы выделить проблему. У нас есть, вот только что говорили, вот интересно было бы еще и перевести там с якутского на марийский, да, с чувашского на удмуртский и так далее. Да, интересно, это внутригосударственный перевод, это внутри. Потому что, вы понимаете, все языки совсем 150 поддерживать мы не можем. Не хватит сил у людей по стране. А вот те, которые объявлены государственными или приравнены к государственным, это 37 плюс 19 языков Дагестана. Да, 37 плюс 19 языков Дагестана. Вот эти мы можем давить на эту кнопку и говорить, это государственный язык. Вы там его не чувашский язык. Вот, то есть он попадает в эти 37 плюс 19. Вот, значит, мы разработали 2 вида моделей. Справа интерактивная модель поддержки языков через перевод на русский. Там варианты есть А и Б под названием корни, крепят, крону. А вторая модель, я ее сегодня вообще не буду трогать, это иноязычное описание культур России. Она нацелена на технологии воспитания пропагандистов культур. Потому что они нужны. Не нужны пропагандисты, которые голову дурят, а нужны пропагандисты, которые культуру умеют распространять. Могут грамотно рассказать о каждой культуре. Вот это я сегодня не разбираю даже, потому что мы собрались только переводчики. Значит, и у интерактивной модели корни крепят кроны есть 6 аспектов и 4 этапа реализации. Я не буду вам подробно об этом говорить. Первый аналитический аспект – сбор банка данных о словесных проявлениях культуры региона и создание рекомендаций по продвижению культуры. Да? Кое-что мы здесь уже по чувашской культуре сделали. Значит, второй научно-методический – это разработка лекций, подготовка семинаров, подготовка сопроводительного пособия, которое здесь нужно. Вот по туринской литературе, скажем, мы подготовили, когда поехали. Кстати говоря, там дальше второго этапа как-то не пошло, пока не можно там окончательно ничего сделать, хотя все хотят. Третий, организационно-отборочный этап, который у нас с вами прошел, это когда мы наконец-таки нашли людей и место, где это все организовывать. Это библиотека оказалась, а вовсе не большие университеты, которые до сих пор не захотели. Быть площадкой для этого развития, формирование ядра взаимодействия, выдвижение коллеги, формирование группы потенциальных переводчиков и, наконец, открытие в регионе опорного пункта или регионального офиса нашего стратегического центра. Этого сделано еще пока не было, это Татьяна Александровна впереди у нас. Мы будем открывать этот офис, да, обязательно. Сейчас мы его открываем по просьбе ректора Казанского университета в Татарстане. Они хотят, чтобы их университет был опорным по этой культуре. И вот здесь я, хотя подробно вам все это не рассказываю, презентацию я оставлю, пожалуйста, ее читать. В ней много что можно прочитать. Здесь нам пока с вами не все удалось. Есть дальше 4-й критико-аналитический аспект, когда выработаны предложения о том, какую литературу представить остальной России, какую, что конкретно, каких писателей, современных, классиков, одного писателя, много писателей, по-разному, да, должна работать какая-то небольшая комиссия, состоящая из критиков литературы и писателей, которая бы помогла. В Башкирии, например, у меня была колоссальная проблема, там все писатели хотели, чтобы их лично публиковали. И они все говорили, вы уйдите отсюда, мы сами решим, поборемся друг с другом. Независимая комиссия. Должна быть совершенно верно, независимая комиссия какая-то, которая бы помогла
товар лицом предъявить, понимаете, вот показать все свое. Нам с Альбиной Витальевной, например, мы в полном восторге от вашего театра. Мы просто вот сейчас читали, мы не знаем, что обсуждать-то, когда все идеально, понимаете? И можно что-то обсуждать. Вот. И мы в один театр сделали. Вот чувашскую, да, антологию, там один театр. Но это неправильно, потому что есть поэзия. Да? И еще какая, мы были на Ватле за прошлом году, что какие поэты молодые тут есть. Да? Есть проза прекрасная. Правда, там есть какая-то идеологизированность в сторону религии, как мне показалось, когда мы в прошлый раз обсуждали кое-какие тексты, что меня смущает, потому что это тоже как-то не литература уже, а что-то иное. Но тем не менее показать все. Да? И вот тут у нас пока этот этап не прошел, то есть принятие решений по поводу включения текста. И сейчас мы узнаем куда. Пятый аспект – это очный модуль. Вот здесь наш известный первый чувашский, якутский семинар, который мы проводили в Якутске. И, наконец, шестой издательский аспект. Да? Это я пропускаю. Что это дает? Это запускает процесс сохранения текстов на коренном языке, потому что принципиально мы собираем тексты и готовим их к изданию билингва. То есть на двух языках. Слева чувашский, справа русский. Принципиально. Второе, с помощью вот этого уже показа, да, и потом мы налаживаем постоянное слежение за ситуацией через портал. Вот мы приехали с новостью, что портал мы наконец-то оживили. И на портале должны появиться, ну уже, это уже зависит от вас, между прочим, отдельные страницы, то есть отдельные кнопки на каждый регион. А с вас чувашская кнопка. Все основное Чувашии теперь можно будет размещать на портале РАО, так же, как и поэтому надо срочно собраться, решить, что будет на портале, только ли вышивка или еще и литература, вот, будет ли там образование, что там будет в первую очередь, будет ли там молодежная страничка для детского сада, что там будет. Да? Ну, скажем, там якуты хотят ролики, вернее, Хабаровский край, хотят ролики с показом вымирающих своих языков, и как они в скопищах этим языкам учат писать. Я их показывала на культурном форуме Санкт-Петербургском, произвели форум эти ролики. Вот, то есть они будут тоже на портале. Что будет у вас на портале? Там могут быть звуковые вещи, там могут быть и так далее. Вот. И третий момент эффективности, это с моей точки зрения, это мое глубокое убеждение, основа всего лежит в том, чтобы воспитывать переводчиков на местах. На местах. Вот тут уже несколько человек поделились своим задушевным, что они вот после наших семинаров перестали переводить, и вот они переводят, да, замечательно, это вот то, что хочется. Потому что никто не знает так свою культуру и так естественно не чувствует ее органику, как представители этой культуры. Поэтому превратить чувашский язык в какой-нибудь иностранный, чтобы его люди учили кругом, и потом мы переводили в Москве, это неправильный путь. Да? Есть такие идеи. И вот именно воспитание переводчиков на местах – это наша задача. Но мы не можем осуществить, поскольку вы сами понимаете, сколько регионов в России. Даже если мы возьмем 15, соответственно, федеральным округам, это все равно довольно сложная задача, хотя мы с Альбиной Витальевной готовы добавлять к каждому очной встрече, каждому семинару, мы готовы добавлять много вебинаров. Мы это делаем. 5-6, там сколько у нас было с Бурятии, сколько у нас было с Чувашией. Вы же сделали с ними труд. И теперь вот география внедрения модели, не буду вас дразнить. Значит, интерактивная модель описания культуры пропускают. Это, пожалуйста, мы можем и это тоже. Там я сделала некоторые опыты, но это уже для как бы, чиновников. Я показывала это соответствующим чиновникам. В деле сохранения и развития языков народов России заинтересовано все российское общество. И важен вклад каждого. Да? Ключевые понятия – это российская словесность, то есть есть такое общее понятие, да, российская словесность, состоящая из ячеек каждого языка и каждой культуры. Вот.
И специалисты будущего в этой сфере, это очень важные специалисты, это переводчики с региональных языков на русский, да, их надо много, и пропагандисты российской культуры. Не русской, а российской культуры. И вот к круглому столу я хочу вбросить несколько вопросов. Вот этот самый слайд, до которого я дошла. Значит, с 3 регионами, это Якутия, Бурятия и Хабаровский край, мы подготовили уже антологии билингва, которые представляют литературу региона. Литературу в широком смысле. Не надо думать, что это литература с развитыми жанрами, как вы думаете, потому что у вас такая литература с развитыми жанрами. Понимаете? Скажем, в Хабаровском крае это нивки, у которых только былички чуть-чуть и росказни современных. Они просто из стойбища, они сами приезжали и мне на ухо рассказывали свои святые истории, да? Которые только от руки записаны, потому что компьютеров в стойбище нет. Или не записаны, я записываю. Это тоже литература, понимаете? Это тоже богатство литературное, в широком смысле слова, хотя никаких развитых жанров там нет. Значит, итак, я прекратила сотрудничество с издательством АГИ, которое мне обещало издать региональные антологии, но ничего для этого не сделала. И закончилось у нас тем, что они сказали, что они у вас там незрелые, они плохо отредактированы, их нужно переписывать. И обычный московский разговор начался. То есть, пусть их писатели профессионально перепишут. Я против этого. Я считаю, что регион сам может решить, на каком уровне у него будет литература и какую литературу он показывает. Совершенно не Москва это решит. И очень хорошо, я нашла другое издательство, тоже московское, которое сейчас перепрофилируется. И вот, внимание, вам в том числе. Значит, издательство «Проспект», которое раньше издавало только юридическую литературу, я с ними хорошо знакома, потому что у меня папа юрист, он там издавался. Да? Сейчас они перешли на издания самого разного типа. Есть одна особенность, им нужны дидактические компоненты. То есть мы издаем антологию, я ей сразу сказала, у нас есть дидактические компоненты. Потому что наши все антологии, это не просто чтение перед сном, да? Это большая работа, которая дарится следующим поколениям и которые должны по ней изучать свою культуру. Поэтому мы говорили, и я помню, как мы говорили подробно, об очень важном и подробном культурном комментарии с картинками. Помните? Вот он должен там быть, и эта часть, которая у якутской антологии составляет, по-моему, больше, чем 1/5 большого 500-страничного сборника, это важный дидактический компонент. И вот мы ждем еще, может быть, у вас возникнут дополнительные идеи, как заострить этот дидактический компонент. То есть как сделать эти наши антологии еще более многоканально приспособленными для детского сада, школы, студентов, повышения квалификации, третьего возраста, я уж не знаю для чего. Да? У нас очень много сейчас аспектов образования. Да? И вот для любого образования, если мы антологию приспособим, «Проспект» ее издает. Я уже договорилась с замдиректора, она приезжала к нам, слава богу, я в нее вцепилась, конечно, просто на месте в Герценском университете была встреча, она сказала, что да, антологии народов России, да, только там будут дидактические цели, я говорю, да, будут дидактические цели. И мы таким образом очень, довольно быстро можем подать туда заявки и все это издать в бумажной форме в Москве, что мы и планируем на самом деле. Для этого, насколько я их поняла, не нужно финансирование, хотя с якутами я договорилась уже о финансировании и не отказываться не буду. Вот. Хабаровский край тоже добыл какой-то грант, больше никто. Вот. Значит, это первое. У нас в нашем случае антологии еще нет. У нас нет ни редакции, ни антологии, ни состава текстов. Хотя есть очень хорошо обработанные тексты, которые мы с вами готовили и на первой встрече, и на второй. Мы их готовили, они есть, да?
Светлана? Он и есть. Вот, и даже вы их отчасти издаете. Но у нас нет антологии Белинова с вами. И это очень печально. И это все равно мы чувствуем свою вину с Альбиной Витальевной, но и ваша вина тоже есть. Вот. Второе. Мы вот с Альбиной Витальевной очень назойливы бываем в наших убеждениях и каких-то наших причин. Поэтому уже там в столице все знают, что мы занимаемся развитием перевода с языков народов России. А все знают, да? И поэтому просто на меня вышла одна из, собственно, главный редактор журнала полилингвальные, сейчас скажу, ПТК, полилингвиальные транскультурные практики. Это название, которое придумал Юрий Лотман. Да. И они его взяли. В свое время он сказал, что нам нужно такое развитие. И меня попросили составить номер 4, это последний номер этого года, но он будет, его надо приготовить и сдать уже в сентябре, в котором он будет посвящен основным регионам России и проблемам перевода в этих регионах. Вот статья. Да? Журнал этот издается в РУДН, в Российском университете дружбы народов в Москве. И поскольку я молниеносно собрала состав, более того, у меня уже с Кавказа пришло столько статей, что нужно отдельный кавказский номер еще делать, вдобавок к нашему, вот этому, 24. И я, видимо, кавказцев всех отдельно еще издаваю, что, не хочется, а хочется, чтобы были все регионы. А там только из Дагестана мне 11 статей пришло. Уже статьи, да? Чего же еще не прислала? Дагестан уже прислал 11. Знаете? Вот. Мне сказали, что раз у вас такие темпы, мы тогда, наверное, если мы успешно издадим номер 4, мы вам будем давать эту площадку каждый год. Один номер будет по языкам народов России. Вот и победа. Вот и победа. Это будет все время в Москве, мы будем все время звонить, что у нас вот это. Да? И там можно вполне критические статьи. Не надо словословить все время, потому что регионы, в частности, вот тот же Дагестан, там все блеск. Хотя я точно знаю, что никакого блеска там нет. И ничего там не издается сейчас. Вот. Не надо вот делать картинку мифологически еще более затейливой. Вот. Нужно решать какие-то вопросы. И, наконец, третий пункт. Это страница на портале РАО. Это очень насущно, потому что здесь это портал, который сейчас будет усиливаться. Меняется руководство РАО, и оно меняется в пользу, я думаю, что в пользу и нашего направления тоже. И очень важно, чтобы это был какой-то модельный вариант, чувашская страница. Я то же самое скажу и в Бурятии, и, соответственно, буду встречаться в Зуме, скорее всего. Вот. Но здесь важно следующее. Я понимаю, это очень хорошо, как преподаватель перевода. Вот когда переводишь с немецкого на русский, я перевожу, да? Трудный процесс. Почему? Потому что в русском я знаю очень много, и не выбрать вариант лучше. Да? И вот подобная какая-то ситуация происходит в Чувашии. Много всего. Литература богатая, прошлое богатое, да? Амбиций полно. Вот. И в результате Хабаровский край создал свою антологию, извините меня, за 2 месяца. Все, я была там одна на семинаре, Альбине Витальевне не оплатили. Я ездила туда вообще за свой счет. Не оплачивали дорогу. В Хабаровский край ездила просто сама, поскольку работать-то надо вести. И мы с ними 5 дней обсуждали тексты, и они с утра до вечера это все делали. А потом они за лето все доделали, это я уже была в начале июня. И все, осенью мы уже собрали. Понимаете, надо сделать что-то. Я понимаю, что
хочется представиться очень как-то навеки. Но я думаю, что это не надо. Вот. Нужно представить, как сейчас у нас все будет. Что есть в Чувашии? Да? Есть журналы, хорошо. Что в этих журналах? Да? Есть детская поэзия. Что это за детская поэзия? Есть драматургия замечательная. Нет дамы, которые в прошлом году мы, да, замечательные. Мы ее вчера видели издалека, я не успела подойти, потому что мы опаздывали на концерт. Как ее зовут? Нина. А? Да. Вот. Есть драматичные, есть драматургия, да? Есть разные авторы. Но надо показать пару авторов, а в следующий раз показать еще двоих, потому что эта витрина должна быть сменной. Не нужно, чтобы была Чувашия, и всегда на ней одни и те же имена. И нужно меняться. Да? Вот. Но процесс этот нужно начать, нужно собрать какие-то... Ну, сейчас, мне кажется, вот собрались люди, которых можно считать оргкомитетом. Вот. Для того, чтобы это все сделать, чтобы вот это все... Ну, кроме номера 2, да, статья о состоянии перевода в Чувашии, которую вы знаете сами, кто напишет. Не будем показывать пальцы. Не будем показывать пальцы. Вот. И судя по, как я уже говорила, тому фурору, который произвел на слете, да, Андрей Петрович, я думаю, что это должна быть... То есть там будет первая моя обзорная статья, но я жду ваши статьи, да, чтобы эту обзорную сделать. Ну, чтобы сказать, кто есть кто, немножечко как-то. И для меня важно, чтобы дальше шла Чувашия. Поэтому без этой статьи мы номер не сформируем. Вот я огласила все основные, что я хотела сказать.